Живет земным лишь разумением. Среди священников борьба за власть влияния в народе, а равнодушная толпа на поклонение в храм приходит, привычно совершать обряд дни праздников в Иерусалиме. Не Духа Божьего в сердцах благоговеет пред царями тех, кто забыл пред Богом страх, глаз совести не укоряет. И кажется, надежды нет, и нет надеющейся больше на тот обещанный рассвет лучах целительного солнца. Среди долин и гор, и по всем земным законам скреплен договор. Обрученная Мария, брачный счет наряд, но мечты ее святые к небесам летят. Жизнь ее благословенна, брачный пир ждет, но в молитвах неизменно просит за народ. Господи, ты благодатью и милостью не оставляешь наш край. Дивные розы в долинах раскрылись, щедрый в полях урожай. Несчастливые богатством и прелести обетованной земли, избран тобой народ, наш от древности, ты не оставил нас, мы отошли. Господи, видишь сердце равнодушие, царство земное царит, ложь, честолюбие и равнодушие плавит сегодня людьми. Дай нам познать твое царство нетленное, с неба пошли нам царя, что все усталые мраком, плененные, радость могли бы узнать. Звуки чистые слетают с нежных ее губ, с неба звезды наблюдает, слыша скорбный звук. На ресницы набегают капли чистых слез, и никто еще не знает, как придет Христос. Бесконечности, не сияли миллиарды звезд, но начало всех начал и вечности был Отце предвечный Сын Христос. Слово, озарившее начало, было в Боге, Слово было Бог. Без Него ни йоты не началось, все произошло через Него. В Нем вся жизнь,
все времена и вечность. В нем неизреченный дивный свет. Силой всемогущей, бесконечной, славой наделил его Отец. Сын возлюбленный, единородный, Сын единственный, неотделимый, Бог избрал волею свободной, жертвенный огонь земных дорог. И Отец, безмерно справедливый и безмерно любящий Отец, в жертву отдает на муки Сына, и терновый возлагается венец. Тайна воплощения неизбывна, Дух Святой сойдет, Мария, верь, первенец твоим любимым сыном станет тот, кто Бога сын теперь. Сила всемогущего владыки осенит земное естество и навечно таинством великим озарит Христово Рождество. Пастухи над мирными стадами стражу ночью у костров несли, меж собой о жизни рассуждая, ожидая утренней зари. Как давно нет среди нас пророков, а ведь было раньше, брал Господь пастухов безвестных и высоким даром наделял пасти народ. А народ израильский, как стадо, брошенное пастырем своим, разбрелись в пустыне безотрадной, набрели на чуждые огни. Говорят, придет еще Мессия, но когда и только еще нам ждать? А пока и зависть, и насилие миром продолжают управлять. И надежды нет на избавление, Ирод на века на троне сел, и, наверное, в нашем поколении не свершится чудных перемен. И ангел тотчас же предстал, пред пастухами весь блистая. Ибо ныне родился вам в городе Давидом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. Сердцам благая весть, и слава вышних раздавалась, над землею мир весь не сошел, в народах всех благоговение, Сын Божий в эту ночь рожден, и пастухи с великом страхе, внимая ангельским словам,
свой путь направили во мраке, скорее городским вратам. И вот они уж в Вифлееме, в жилище скромном и простом, перед яслями умиление стоят сияющим лицом. Вот в яслях он, беспомощный, как всякий, младенец человеческий лежит. Взор матери ласкающий и мягкий за каждым вздохом бережно следит. Как счастлива прекрасная Мария, поверившая Господу вполне, и, слушая слова о нем благие, она слагает их в сердечной глубине. Она достойной перед Богом оказалась, и ныне ей доверено растить, хранить, беречь, любовью окружая того, кто в мир пришел, чтоб всех спасти. Ему расти, а нам всем умиляться. Он ради нас оставил свой престол, и чтоб мы в небеса могли подняться, он в мир земной, как человек, вошел. Он ради нас оставил неземное, чтоб испытать все горести земли и дорогой, немыслимой ценою за каждого из нас он заплатил. Святая, какою силою движим, оставил он небесный город и на земле, как равный жил, и испытал нужду и холод. Смотрю я с грустью на людей, мы обладаем столь немногим, боимся временных потерь и дорожим добром убогим. А если кто-то и достиг земных богатств, роскошной доли, как мало тех, кто сменит их, не без принуждения, добровольно на крестный путь, на боль, на скорбь, во имя ближнего и брата. Христа великая любовь непостижима, непонятна, кого, за что так возлюбил, неужто нас, неблагодарных, и добровольно смерть испил. Спасение предлагая даром, благоволение пред Тобой, Господь, колени я склоняю,
счастливой, радостной душой Твое рождение прославляю. Всем сердцем, волей и умом перед Тобой я преклоняюсь. С Твоим великим Рождеством весь мир сегодня поздравляю. Прощение, радость и любовь нам принесло Твое рождение. С Тобой встреча ждет нас снов, и близко утро воскресенья. Сегодня склонись.